Короче, я и Сергей Олегович, и с нами еще Владос будет. Едем в Дагестан отдыхать. Сейчас вот приехали в Москву, рейс перенесли на 2 часа. Но сегодня мы будем там, 100%. Появилась такая информация, что Сергей Копылов, оказывается, никогда не видел Красную площадь. И мы вот, пользуясь случаем, идем с ним человека просвещать. В 5 утра. Это вот собор Василия Блаженного, по-моему. Экскурсовод и так себе. Раз вы не хотите, мы вот вам показали, как нельзя делать. Мастер бегом, прости, сапоги на молодости. Сейчас заберем Владосика и будем потихоньку уже в аэропорт выдвигаться. Здорово. Здорово. Опа. Здорово. Как добрались? Сказать нам, что ты на дорожках приятно. Я не увидел. На это расчет не был. Именно как ты курил, брат, специально поставил. Ты ж, блядь, не куришь. Ты ж, блядь, не куришь. Вроде самолет пока не перенесли. Кстати, тебе пизда до сих пор. Это просто как фильм, ты вас фильм. У нас тут самая большая проблема, влезет ли 30 килограмм багажа и ручная кладь с собой. Мы уже в аэропорту, и на удивление 2 сумки из этого проходят даже ручную кладь без один багаж, как и планировали. До последнего думал, что ничего не влезет и придется еще багаж закупать. Но все круто. Вот он. Что, все получилось? Вот ты первый, ты пока не выдал. Вот у меня первый. Четверг. А, ты его нашел, да, красавчик? Вот уже почти потерял. Сука. Это как? Она вот так может на ее, смотрите. Далее проходи. Все, уже габарит. Получится, не получится? Ну, я думаю, получится, уже, видишь, получилось все. А там... Фу, все прокатило, да, причем у нас там в одном месте перевес пару килограмм. На второй сумке 13,7 она показала, а вот эта пара весит 2,4. Я подпалил, когда она ее вставила. И то у нас там 11,3. Спальник, как раз спальник, Серега. Короче, четко вообще. Самолетик. Что, Серег, ждешь от Дагестана? Каких впечатлений ждешь? Что хочешь увидеть? Что в личных каких-то планах есть? Да какие тут могут планы отдыхать? Я ничего не жду. Красоту я уже вижу, уже мне нравится. А все остальное, что я увижу, это будет дополнительно. Владос, вопрос тот же. Наверное, какое-то удовлетворение просто эстетического. То есть на вот тот же Сладкий каньон, бля, очень красивая там хуйня с водичкой, с водопадами, с вот этими обрывами зелено-бирюзовыми. Классные цвета, в целом горы. Типа, знаешь, эстетично, просто посмотреть, воодушевиться как-то. Ну и чтобы меня по телефону никто не заебал. Всю неделю просто. Сняли место для кемпинга, поставим палатку. Палатку мы с собой привезли. И мы решили все это делать в кемпингах. Почти 9. Уже вообще ничего не видно в Дагестане. В Питере еще солнце светит в это время. Вот. На костре готовлю чаек, пацаны пошли в море купаться. Сань,
Отдельный тебе респектоз за вот эту палаточку. И самое крутое то, что мы думали, что нам ее сейчас собирать, там час ебаться, а мы достаем ее там насос. Короче, вообще ты зарешал жестко, поэтому тебя в данный момент с нами нет, брат, но ты с нами. Передай Сане, что Валуйки рядом. Валуйки рядом. Чтобы он никогда не забрал. Влад говорит, мои башмаки хуйня. Оцените от 1 до 2. Где 2 это очень охуенно, 1 заебись. Ты что, чуть не выпал, что ли? Да, он чуть не мог. Серег, тебе надо что-то синхронизироваться с ногами. В последнее время они тебя подводят. Сегодня у нас новый водитель. Рокировка. Пью пуэрчик по дороге. Я, блядь, пивасик. Сладкий каньон. Да. Сегодня у нас кемпинг будет без электричества. Аска-сервис, да, какой-то, а не заправка. Бля, не подойди камеру. На ремонт дороги выделено 50 миллиардов. Камней. Камней. И юморист вечера Владос. Ну все, вот нас остановили. Сейчас нам Владик будет рисовать. Что с этим всем делать без страховки? Ну это просто пушка. Выход из палатки. И вид. Брат, ну если я разобьюсь, это хотя бы за классный кадр будет. Ладно, не пизданись, пожалуйста. Я с тобой по темноте не полез, только с утра буду доставать. Бля, как это классно. Ты попрошайничать ко мне пришла, да? Хаваешь такое? Ну, хаваешь. Ну вот, завтракаем с кошечкой. Нормально день начался. Ну вот, сегодня водитель и оператор сменился. Рожи вроде бы не опухшие. Кстати, спалось очень жестко. У нас вообще просто какие-то камни под боками были. Это Unreal. И я поспал за сегодня минут, ну, час, может быть, максимум я поспал. Поэтому сегодня денечек, я думаю, будет тяжелый. Сегодня мы еще планируем в каньоне прыгнуть с тарзанок, там, на зипах. Куда едешь? А где кофейник? Сзади. Мы это отправим видео в ГАИ, как у нас люди без прав катаются. Я опасный, брат, мне похуй. 50 рублей еще где-то взять надо. Я не брал, конечно. I think you've gone too far, and now I'm losing you. And I've had the cleanest sheet, and now I'm back in the backseat. It's colder. Есть контакт, есть контакт. And I know that you're finding hard, but I think that it's just a game that I've got to play. Tell me, oh, won't you tell me? Oh, won't you tell me
ребенком, которому этот, не знаю, Дед Мороз подарок под елку положил. Вот что-то на этом же уровне. Почему вода такого фантастического цвета здесь? Из-за глубины много разных минералов. Поэтому Это просто, она как из сказки, она как не настоящая. Влад, боишься? Очень. Я тебе честно скажу, с женой намного страшнее, чем отсюда прыгать. Ты не бойся. Не женат? О, красавчик. Главное держать, пока твои ноги не оторвутся от подхода. Не забудь, давай. 3, 2, 1, падай. Стой, стой, стой! Yes. Ваше впечатление? Очень страшно. Немножко трясется, правда. Да верю, ё-моё. Можем попробовать телефон задержку куда-то ставить. Да. Получается, у настоящих путешественников должен быть классный гид, и у нас вот был вот Абдул, это село Дубки. Вот мы у него переночевали, остановились в кемпинге. Он нам местечко предоставил, вот сейчас уезжаем, он нас провожает. Вот кто будет в Дубках, вот номер телефона. Вот человек лично встретит вас, спустится, все покажет, расскажет. Там виды, вообще просто вид нереальный. Поэтому вот Абдулла просто лучший. Только нам кажется, что это надувные горы. Или всем. Бля, это потрясающе просто, ребята. Я даже сказать ничего не могу. Просто куда-то выехали в другое место. Серпантин дальше у нас будет всю дорогу тут практически. Блядь, нихуя. Сейчас будет. И вот мы здесь. И вот мы здесь снова. Да, спустя год. Спустя год. Ну, у меня те же вообще впечатления, то что на меня вот просто вот давит эта гора. И мне, типа чувствуется вот величие. Эмоциями не передайте, фотографиями, видео, это вот воочию надо просто видеть это. Серега первый раз видит. Просто настолько мы мелкие вообще по сравнению вот со всей этой величиной. Просто каким-то ногтем себя чувствуешь. Как говорит мой друг, это что-то на грани фантастики. И тут вставочка с Димасом. Что-то На грани фантастики. Остановились на смотровой площадке, встретили дайвера. О. Итак, друзья, мы поехали на кемпинг, на который хотели, и ни хера там мы не нашли. Но мы нашли в интернете какой-то другой кемпинг, не смогли им дозвониться. Он находится на каком-то водопаде, где-то плюс-минус в горе. Короче, у нас еще Bluetooth отъебнул, и на фоне играет вот такое дерьмище. Кстати, есть просьба, братья. Все. Давай. Серега, ходишь на парку первый раз в жизни. Сильно не затягивай, Серега. Как себя туда? Не затягивай. Не затягивай. Сняли вчера кемпинг. О, вот она, наша палатка. Горная река. У нас во дворе водопад. Владос вчера прыгал, с тарзанки в Дагестане, это которая самая популярная в интернете. Серега посмотрел, пошел прыгать и говорит: хуй вы меня заставите. Вот так он сказал, плюс-минус дословно. Владос, у тебя какие впечатления от прыжка? Ну, мне очень понравилось. Деду хуёво, вызывайте скорую. И просто было здорово, классно. Эмоции. Самые классные эмоции, это когда ты можешь падать вот это вот вперед,
и ты понимаешь, что нихуя нет. Ну, никто тебя там не поймает, блядь, ты просто падаешь, это, бля, у меня, ну, просто сердце уходит в пятки, и забить, что оно обратно пришло просто. Не, у меня мысль была, что я там стою, думаю, бля, я сейчас испугаюсь, у меня вот вообще, ну, сердечко ёкнет нахуй, потому что я там уже стою, мне так хуёво было. Ну, круто еще, что этот малый такой, ты уже прыгаешь, он стой. Ну, ты как бы и так старайся, а когда тебе, ну, ты понимаешь, что что-то как будто не так может быть, хотя в голове ты, ну, я знал, что он может там это сказать. Да, но у меня все равно это, ну, типа, я подохуел. По поводу Сулакского каньона, вчера забыли у тебя спросить, как тебе впечатление? Как, впечатление невообразимо. Я не знаю, вода просто шедевральная, какого-то бирюзового цвета. Да, это пушка. С этими минералами, я хер знает с чем, с водопадами, с этим ущельем, с этими дагами, которые вай-вай хасанят по этой воде. Это просто что-то с чем-то, я не знаю. Вчера были такие эмоции, я же, блядь, не знаю, молчал, наверное, полчаса ходил. В общем, Короче, кайфанул у меня жестко, вообще да? просто слов нету, и их до сих пор не найти. Одно слово шедевр, а не место. Ладно, а если возвращаться к сегодняшнему дню, по поводу водопада во дворе, гор, Да, тут я до сих пор... как вообще? Я не знаю, это нереальная картинка какая-то. Но это не с нами происходит. Явно не с нами. И водопад, блядь, как душ во дворе. Мага. Это мужчина, который, ну, владелец кемпинга, который Серегу вчера махоркой угостил, когда Серега кашлял. Он нам объяснил, что правильно в водопад заходить не по прямой, потому что оттуда могут лететь камни мелкие. В водопад надо заходить сбоку, вот так с торца, и тогда можно под ним стоять. Он холодный. Но мы по-любому это сделаем вот в ближайшее время. Я, короче, не верю в это просто. Я не верю в это. Это фантастика. Идем мы деда. Мой дед, да. Это сила стихии, блядь. Хорош, брат. Делай, брат! Хорош! Это не так страшно, как кажется. Ух, ну это круто! Ебать, я долбоёб! Я с полотенцем. А я что-то, блядь, ну я впечатлен просто. Можешь вот качаться на качелях и Шрек вот это... Дагестан нас не оставляет без впечатлений и без подарков. Нашли мяч в реке. Я забрался в такую жопу. А вот наше пристанище. Идет день третий. Нужно же стираться, правильно? Мы решили постирать природной стиралкой, так сказать. Все замечательно. Через пару часиков это будет у нас чистое белье. Вот. Мы, короче, только проснулись с Ладосом. И нет Сережи. И он теперь раздувает, что его и не было, а я ебанутый. Ты меня дуришь. А деда проебали пиздец. Это как мне теперь смотреть в глаза Альберту? Как кальян на горной воде. Отлично, и кофе тоже на горной воде. Сейчас еще будут макароны на горной воде. У нас полностью закончилась вода. Пуэрчик на горной воде тоже. Выглядит на все бабки. Разъем. Охуенно! Ну все, мы убрали свою палатку. Надо ехать дальше. Но это место великолепно. Просто неохота уезжать. Но планы есть планы. Поедем дальше. Искать теперь 4-й кемпинг.
на 5-ю ночь. Мы не успели напоследок пообщаться с владельцем кемпинга, но это просто невероятный чел, очень крутой мужик, и весь кемпинг сделан с душой, поэтому мы вот хотя бы вот так покажем всем, если будете в Усугульском районе. Палаточный лагерь «Водопад Красавица» называется, вот его номер телефона. Вот там такой мостик самодельный небольшой, и дальше вот, не знаю, будет видно на камере или нет, где висит флаг, вот там кемпинг, только... Обязательно сначала с ним договаривайтесь, он приедет, встретит, все покажет, все расскажет. Серега сказал гениальную фразу про то, что грустно отсюда уезжать, потому что реально прям это место оставило частичку себя просто в душе. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, время без забот, будем вспоминать тебя через год. Из автомобилей радиовцов напомнят нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы по колен, если держишь шаг, никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны по колени, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, вспоминай июль, 13-й год. Дикая поездка, южный берег закон. Мы по серпантину нарезаем, как кони, ты слышишь? Время без забот, среди белых скал наш секретный порог. В эту Одиссею прыгнуть прямо на дно. Со скалы надуты набираю разгон. И волны по коленям закрутил, упал. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны по коленям, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, не переживай, только что-то упустили, наверстаем потом. Там, где не пройти, пролетим орлом, ты слышишь? И хоть пока бьет пар под загнутый капот, я, братик, уверен, скоро нам повезет. Ведь горы по колено тем, кто держит шаг. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны по коленям, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить нашу жизнь по местам. Вообще не существует, понимаешь? Это какой-то фэнтези. Мы не знаем, как это будет выглядеть на итоговом монтаже. Сегодня вечером будем монтировать, смотреть. Круто, не круто. Но вживую это выглядит просто на все бабки мира. Ну, конечно, буквально 300 метров, и тут делают дорогу. И вот такая картина. Водос. Но оно того стоит. Это просто пушка. Так, важный момент. Мы нашли кемпинг. 4-й, да. И я так скажу, оно тоже, ну, заставляет аж ухнуть, ахнуть. Ух! Ух! Ну, посмотрите. Если вот здесь, вот где-нибудь мы сейчас расположимся, это будет вообще что-то великолепное. Сергей Олегович у нас главный инженер нашей строительной организации. Просто если бы не он, мы бы каждый день реально жили бомжами. Тут накапало. Куда? В саму палатку? Да мы долбоебы, да. Почему? А мы крышу не натянули. Ну, пока натягивали тент, накапало через крышу. Не, а может это матрасы просто были мокрые, когда мы их на улице качали, не? Капает, блядь. А, капает прям жестко.
Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри меня. Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри меня. Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри меня. Какой красивый закат, и он рождается здесь, внутри. Все, выезжаем. Сжигаем палатку нахуй. Бля, пацаны, смех смехом. Да он здоров, видите, он, блядь, реально здоров. Может, он к спальнику придет, когда ты его топтал. Вот он на спальнике. Он живет, все, подойди, стой. Ну, если он после этого вышел, я охуею. Где он? С этой стороны был, где он? Да, стой. Вот, все. Как будет сказано, нахуй. Пойдем покурим. Пойдем, бля. Фух. Ебать, вот такой паук, нахуй, по Владу сполз черный, блядь. Я вот так поднимаю, и такая хуйня у меня тут по руке ползет. Я вообще охуел сразу. 3 взрослых мужика, мы обосрались, блядь. Вот мы снова уезжаем. Классное место, крутые виды, но надо ехать. Пацаны, а какой мы сейчас по счету кемпинг будем искать? 5-й или 6-й? 5-й, 4-й? 5-й. Потом, 3. Буревестник, Абдулла, Мага, 4, 5-й будет. Да. 5-й. Да. 5-й это, да. Парни, что вы делаете? Маршрут по карте прокладываю. Езди. Слезай давай, блядь, езди. Давай. Не, у нас после нашего поездки, у нас кадры должны в National Geographic выкупать на право. Приехали на Салтинский водопад. Правда, я своих друзей потерял. Такие себе друзья, даже не подождали. А вон дружок номер 1 и дружок номер 2. Дружки. Ну что вы, дружки? Да мы сейчас находимся на Салтинском водопаде. Здесь сделан такой природный парк. Ну, очень круто, классно. Это этот, типа ты воскрешаешься здесь, понял? Здесь ничего учили. Люди там фотографируются. И Максим Игоревич подсвечивается. Ну что, вы нафоткались? Святые отцы. Да. Все, пойдем. Вообще очень кайф. Салтинский водопад по-любому обязательно к посещению. Как в скале где-то, короче. Да. Вообще не ожидаешь. В общем, Дагестан самое прекрасное место на земле. Просто лупит и лупит и лупит какими-то новыми видами, которых ты никогда не видел. И ты их даже не ожидаешь. То есть тебе говорят, ну вот туда съезди. Ты приезжаешь, а тут... Да, пойдет? Отпетые мошенники. Ты где вспотел так? Я не думал, что мы купаться пойдем. Я тоже. А вот взглядом. Когда я хлопаю в ладоши, это пиздец, это полный. Масштабно, да? Вообще жесть. Вообще что за место просто. Туда если прыгнуть, тебя с водолазами не найдут. Просто брат, к нам пришли. Очень круто, но нас сотрудник забрал отсюда. Так вышло. Извините, пожалуйста, просто это такие виды, это, знаете, раз в жизни такое видишь. Если один человек сюда пропустит, они ломятся. Да.
Баранов есть, стадо баранов. А мы так это, мы смотрим, Просто видим, вы стоите, мы такие, ну ладно, не арестуют же. Опасно здесь. Опасно, Ну, да. Нам просто можно еще запустить. Просто здесь. А, еще могут, да, сильнее, да? Да, это только 25 сантиметров подняли люк и больше нет. Офигеть. Это на 25 сантиметров открыли? Да, А сколько максимум могут? максимум 30-40. Охренеть, Это прикинь. 2 раза больше. У вас в Дагестане сумасшедшие виды, это просто вот голову аж кружит. Да. Короче, мы с Серегой сейчас расходимся. Он едет в Кизляр по делам, а мы с Ладосом едем на 5-й кемпинг. Все, давай, Серег. Всем адьос. Давай. Автобусы, я поехал. Давай. Прямой косточка Сережа. Какие ему нравятся. Два снитча. Да не, на самом деле мы шутим. Он ровный тип. Бля, я на самом деле за него пиздец переживаю. Бля, Да, он, короче, история какая? Этот демон решил добраться по Дагестану автостопом. Ему сказали подойти до гаишников на посту, они посадят на какой-то автобус. Вот мы его сейчас довезли до поста ГАИ, и он стартанул туда. Короче, мы очень за него волнуемся, потому что он такой, ну, типа, парень, скажем так, выделяется внешне из общей массы живущих здесь людей. Вот. Поэтому, ну, будем надеяться, что он будет жив, но, возможно, вот это видео до этого, где мы прощаемся, было последнее видео с Сережей. Поэтому держим кулачки, ставим лайки и подписываемся на наш канал, да. Будем следить за жизнью Сережи. Это просто жесть. Я не знаю, как это на видео будет смотреться, но вживую выглядит, конечно, колоссально. Просто кусок горы упал на дорогу. просто, знаешь, как будто не гора, а стена у нас. Да. Попали в жесткий вообще ливень. Камушки с гор летят. Нам говорили по такой погоде вообще не двигаться. Ищем место, где стать. Ну, это просто еще как бы, ну, там были маленькие холмики. А если мы, может, подъедем куда-то большой горе, то может прилететь нормально на скорости. Ну да, да. Поэтому ищем какое-нибудь укромное местечко, стать, не знать эту бурю. Мы сейчас на горе и впереди видим большую тучу. Ну, нам осталось ехать где-то полчаса, поэтому полный газ. Конечно, немного смущают камни на дороге, свежие очень, то есть что-то осыпается, но поскольку мы фантастически везучие, все будет хорошо. Это я опять сказал, как будто больше себя успокоить на самом деле. Есть такое, да, что очко слегка вот так жим-жим? Короче, нам с моим братишкой страшно. Когда прям перед нами там посыпались камушки, у меня уже очко какое-нибудь. Да, Иван. Сейчас у меня очко жим-жим. Но там было написано, что ближайшие, 8 километров лавиноопасный участок. Ну, не знаю, наверное, зима имеется в виду, но камней на дороге мандец. И телята. Да. Братишки, давайте-ка съебывайте, друзья. Спасибо. Все, вот, ну, у нас братишки не боятся, хули мы очкуем, мы взрослые мужчины. Это наивная стресс, на самом деле, Да, чтобы вам было интересно смотреть, да. и нам тоже интересно вспоминать. Здесь is content, man. Да. Да пиздец, ага, блядь. Давай поплачем. Видимость, ну вот по прямой, метров 50, 60. Тупо Silent Hill. Мы хотели здесь сегодня разбить кемпинг, но здесь нереально холодно. Здесь реально холодина такая, что просто мандец. Сейчас показывает 10 градусов, ночью будет намного холоднее. Вот, и мы решили, что нехрен нам тут ловить ночью. Сейчас мы нашли одно место, где мы можем остаться, но нам туда ехать еще 3 часа. Сейчас время 8, то есть где-то к 11 мы будем там. Я стану вот так, чтобы кадр был невероятный, надеюсь, будет хорошо видно. В общем, как-то так. Сегодня у нас были лакшери условия с Ладосом.
За 3 договорились снять домик. И в домике, ну, просто лютый вид. И такое вот панорамное стекло у нас. Столик с лавочкой. Ну и, собственно, Ирганайское водохранилище. Горы. Вид на миллион. Мы снова вернулись сюда, где водопад во дворе, к Магомед Али. Вчера, в принципе, мы посмотрели все, что хотели, и поняли, что здесь мы очень много не рассмотрели. Как-то вот душой немножко недоотдыхали в этом месте и решили вернуться. Вот на сегодня точно, может быть, еще на завтра останемся. Послезавтра уже самолет. В общем, как-то так. У нас соседи. Вон палатка, пацаны спят еще. К нам коровы пришли. Ну что вы? Если ты идешь драться, я все снимаю. Для чего еще, сука? Что за движ, пацаны? В Дагестане полно коров, и они повсюду ходят. И я ни разу не видел, чтобы они ходили с пастухом. Вот оно, доброе утро. Доброе утро. Доброе. Ну, уже, наверное, обед. А уже обед, да. Ай, какая прелесть, это вино. Короче, парни поехали купить себе вина, а я остался жарить шашлыки. И пошел дождь, как только я начал разводить костер. Ну, короче, будут они хавать просто тогда мясо, жареное на сковородке, потому что вариантов у нас немного. Просто город течет. Если дождь, просто город весь течет. Сильно. В общем, забрались мы с Владосом в ущелье над нашим домашним водопадом. О, льет скотина. Владос, передай привет. Блять. Раз, два, три, потеретесь. Раз, два, три, потеретесь. Раз, два, три, потеретесь. Раз, два, три, раз. Готовим себе последний наш дагестанский ужин. Повар ёбнутый. Наша пиздательская плиточка. Самое дорогое вино, которое смогли найти. Шато де Пакет, я называю такое. Нет, это Розалия 1868 года купаж. Очень хорошее полусладкое вино. Есть нотки итальянского райма, немножко испанского. Стыда. Бля, в Дагестане кухня разъеб. Даже макароны из бабочек. Ну все, вот Сергей Олегович нам покушать приготовил. Из конины. Да, у нас тушенка из конины. Казахи, привет. Катала потоками ливня. Шумела дымня, послышали чьи-то шаги.
Я мертвеца у себя на пороге увидел. И голос ужасный его прокричал: помоги! Ну все, наши последние дагестанские сборы с утра. Время еще 8 нет, мы уже минут 30-40 собираем вещи. Сегодня скоро поедем домой. И вот Сережа на последний день уже курит махорку и не кашляет. Ну, легкие высаживают, да? Да, ядрёно. Ядрёная пиздец. Давай, ты первый, блядь. Ох, не лучшая идея, но рабочая. Алейбагда. Перешли воду. Напомните, кто из легендарных людей еще ходил по воде? Привет, привет. Вот вы сейчас в ущелье проехали, где село доехали? Мы в него въехали, да. Ну там налево вниз нельзя, направо наверх можно поехать. А, направо вверх. А он нас как раз вниз повел. Не. Я понял. По карте едем, и он нас в тупик завел. Кому-то во двор заехали. Самый лучший, знаешь как? Ильганай, пробей на карте Ильганай. Ага. Хорошо, сейчас попробуем. Сейчас я выйду со двора, а то тут как-то неприлично получилось. Детейлинг. Машинка стала похожа на человека. Город называется Буйнакск, но мы ласково называем его Буйнакск. Мы нашли в Дагестане мили. 28 рублей вот этот вот пылесос. Но из плохих новостей то, что у нас перенесли рейс и перенесли его на минимум на 4 часа. Ладно, Владос, расскажи, как тебе впечатление от Дагестана в этот раз? Ну, вот, я считаю, что в первый раз, когда мы были, мы, считай, не были в Дагестане вообще. 100 пудов, да, согласен. Вот у меня такое ощущение. Это как, знаешь, как есть демо-версия, короче, тебе демку скинули, ты такой, блин, ну можно поюзать. Вот, и мы поюзали, и я вообще очень сильно, кайфанул в целом от всего. Вот, очень много впитал каких-то, эмоций. Куча эмоций было даже через край. В какой-то момент был день, когда я уже, мне нужно было, выдохнуть, расслабиться, вот. Потому что был даже переизбыток, наверное, всего этого. Да, но в целом, нет, все круто, все, кайф. Всех целей поставленных удалось достичь. Ну, чтобы меня по телефону никто не заебал. Всю неделю просто. Да, меня никто не заебал по телефону. Неделю. И превзошло все мои ожидания. Вот. То, чего я ожидал меньше, чем оно было. Кайф. Это разъем. Кайф. Серег, вопрос тот же. Что тут сказать? Я видел то, чего никогда не видел. Всегда хотелось увидеть, полазать по этим горам. Охереть от всего этого. И я этого добился, в принципе. Что больше всего понравилось? Из всего, где были, что видели? Дорога мне понравилась. Мне прям понравилось по всему этому серпантину кататься. Как я привык к этому даже. В общем, мне это все понравилось. Виды охеревшие. Вот не покупался, конечно, в Салазском каньоне, сука. А так, у меня одни впечатления. Причем, да, вот я соглашусь с Владом, что перенасытились в какой-то момент. Настолько было вот переизбыток этих чувств, эмоций, что уже сидишь уже в отуплении и думаешь, боже мой.
надо как-то остановиться. И вот хорошо, что мы полежали где-то, посидели, поспали на нормальной кровати один день. Это вообще было гениально. Да, причем в двух разных местах. Я в Кизляре, они в Эрдогане, короче. В общем, это было что-то с чем-то. И вот это нас перегрузило. И мы могли дальше бы спокойно еще денька 3 вот так поохеревать. Но работать надо, дети. А мне больше всего в Дагестане люди понравились. Места, конечно, разъеб, но люди, ну, все настолько радушные, гостеприимные. Ты вот не попадаешь как будто к ним в гости, а как будто ты их частью семьи становишься. У магии у того же. Просто тип вчера приехал попрощаться, 2 пиццы привез ночью, когда у него мама ждала его в машине, он просто заехал с нами попрощаться. Круто. Абдул ждал, поехал с нами, я забыл, как это место называется, где ты прыгал с тарзанки. Короче, сам факт, что он туда поехал с нами, потратил свое время, там, типа, часа 2,5, просто чтобы с Владосом сфотографироваться, типа, напоследок. Это очень круто. Меня тип подвез вообще. Да, вот тебя, да, человек, когда ты... Там, мужичок. Шамиль, да, его зовут, по-моему? Да, просто лучший дядька. Да. Поболтали, он сказал, братан, никаких ни денег, ничего не надо, все отлично, езжай спокойно. Вообще офигительно. Люди здесь, конечно, да. Я вот сначала думал, что мне больше всего нравится Сулакский каньон. Потом я думал, что мне больше всего нравится у Маги тусоваться, где водопад во дворе. Потом я думал, что мне больше всего нравится в Чили. Это где закат охрененный мы сняли. Ирганайское водохранилище очень понравилось. Утром там вид нереальный. Короче, да, просто везде этот водопад, как он, Салтинский водопад. Крутое, вообще невероятное место. Очень круто, там понравилось. Мы там с Ладосиком под водопадом искупались. Просто я своими пальцами закрыл объектив, и ни хрена видно не было. А Владос перед этим прошел курсы по видеосъемке купания в водопаде, да. Понравилось очень мне в Таботе. Табот или Тобот? Табот, по-моему. Табот или Тобот, в общем, да, можем ошибаться, не помню. Там очень круто. Не знаю, короче, везде, где мы были, полный кайф. Вот. Но люди здесь, вот хочется равняться во многом. Конечно, я не общался со всеми людьми, но вот с теми, с кем довелось, просто крутые, да. Есть отдельные места, где не очень рады были нас видеть, то есть это чувствовалось, но в целом в каких-то там туристических местах, в каких-то местах, где вот мы больше всего времени проводили, там было круто. Приехали домой однажды, поняли, что некуда бежать. Закончились кайфули. Все, домой, пацаны. Вот наш дом. Сложили. Ну все, у нас рейс опять перенесли. Еще на 45 минут. Сейчас будем опять сдавать багаж. Копья сложены, сердце нараспашку, окна настежь. Все, у нас с пацанами получается финальное приключение. Надо найти контейнер. Прилетели с Домодедово. Сердце нараспашку. Последняя гонка, пацаны. Ну все, конец.